Привет всем! Ремонт лифта по-индийски. Это просто вот такую вот стремянку создали из дерева и лазят вверх-вниз по ней. Народу много, наверное, не жалко. Круто, не могут не показать. Вот тоже очень интересное место. Все как в Индии, порядок кругом. Или упорядоченный беспорядок. Но здесь, короче, я буду точить свою стрелу. Ну как-то так. Следующее божество на месте. Леха сейчас ее прикормит. Чужие рога не трогай. Хищники хотят украсть булку. Ой, еще и так ее отвлечь. Нет, корова оказалась хит. Нет, ты посмотри какие. Все украдено. Беспомощная корова облизывается. Безостановочно балдеж персонала на столах. Наш любимый повар. Лодка причаливает. А зато у них появились такие красивые красные штучки, типа ягод. Машка на месте. Все, вперед на рыбалку. Народ едет веселиться. Волна поднимается, сильный ветер. Красота.
тоже очень неплохо. Вот заплыв. Хорошей рыбы много. Вот, снайпер килограммчиков на 6. Backside? Yeah. Okay. The wind is very... Wind is very cold. Taking out of here. Аарон пырнул веселиться теперь. Singer from Bollywood. One more time. Oh, cool. Cool.